Здравствуйте, с вами бренд Aimon, и сегодня я расскажу о моющем пылесосе Aimon 04, о его комплектации и также как его использовать. В комплектацию моющего пылесоса входит моющий пылесос, шланг, 10 насадок, инструкция. Также в подарок мы дарим чистящие средства, предназначенные специально для моющих пылесосов. На самом деле использовать моющий пылесос очень легко. Я вам расскажу очень детально, как его использовать. На моющем пылесосе есть такой держатель, который поднимается до щелчка. И чтобы его опустить, нужно нажать на боковую вот эту кнопку, и она опускается. Панель моющего пылесоса полностью обозначена на русском языке. Вот сейчас я детально вам показываю. Она состоит из бака для чистой воды и также бака для грязной воды. Оба бака снимаются очень просто. Бак для чистой воды снимается вот таким образом. И для того, чтобы его наполнить, нужно открыть крышечку внизу и заполнить его водой. И для того, чтобы его использовать, нужно плотно его закрыть и обратно вставить. Бак для грязной воды тоже снимается очень просто. У него есть своя ручка. Поднимаете вверх. Для того, чтобы ее открыть, вам необходимо нажать вот эти две кнопки, и бак для грязной воды открывается. Сбоку пылесоса есть вот такие держатели для шланга. Я его уже сама установила. Этот держатель, когда приходит в комплектацию, в коробке, он приходит в баке для грязной воды. Просто его вытаскиваете и вставляете вот сбоку. И также нужно надеть вот такой держатель. Вот есть специальные две кнопочки, и надеваете вот с этой стороны. Вот. Для того, чтобы надеть шланг, получается, шланг состоит из вот такой длинной рукоятки и из второго наконечника, который нужно будет надеть на сам пылесос. До щелчка. Для того, чтобы надеть насадку, вам необходимо, вот здесь специальные тоже кнопочки есть, и сразу видно, с какой стороны нужно надевать. До щелчка. И для того, чтобы его снять, также здесь сбоку есть кнопочка. Все очень просто. Надели, сняли. На рукоятке есть кнопка для распыления воды. Вот. И хотела бы немного рассказать о насадках. На самом деле у нас самый широкий ассортимент по насадкам по всему Каспи. Я сейчас подробнее расскажу о каждой насадке. Первая насадка для глубокой очистки состоит из двух вставок. Первая из нейлоновой щетки и вторая из силиконовой. Нейлоновая щетка, она для очистки мебели и ковров, и вторая силиконовая для очистки шерсти и волос. Получается, вот эта вставка, она легко снимается. Вот, снимается вот так и вставляется. Вот, если вам нужна другая, вставляете другую. Вот. В принципе, очень легко все снимается и вставляется. Получается, у вас даже не 10 насадок, а 11. Вторая насадка для стекол и керамики. Здесь имеется силиконовая вставка, и она помогает убирать излишнюю воду со стекол и душевых кабин. Также можно использовать на окнах, на зеркалах и так далее. Третья насадка — это большая круглая насадка. Нейлоновая щетина здесь имеется, и она хорошо убирает загрязнение. Следующая насадка у нас паровой переходник. Она совместима с любыми щетками и направляет поток пара. Получается, вы надеваете вот эту насадку сначала на сам пылесос, и дальше можете вот любые насадки сюда прикреплять. Вот, допустим, вот эту прикрепили. Вот, немножечко повернули и закрепили. Сняли. Вот любую насадку можно вот сюда прикрепили, повернули и до щелчка. Снова повернули, подняли, сняли. Вот, в принципе, любые насадки здесь подходят к этой паровой. Именно для пара она используется, для того, чтобы направлять пар. Поэтому этот моющий пылесос не только пылесос, а еще и пароочиститель.
потому что отсюда идет уже пар. Вот, повернули, сняли. А для того, чтобы снять вот эту насадку, нужно нажать на вот заднюю кнопочку. Следующая насадка — это узкая насадка. Отлично подходит для того, чтобы использовать вот с этим паровым переходником, потому что она используется именно для пара, для мытья щелей, швов и так далее. Она, получается, точно направляет пар. Следующая насадка — это большая треугольная насадка. Отлично подходит для того, чтобы мыть какие-нибудь там углы и так далее. Следующая насадка — это щетка с металлической сеткой. Следующие две насадки — это малая латунная щетка и малая нейлоновая щетка. Следующая насадка — это насадка для самоочистки. Очень крутая вещь. Получается, после того, как вы пропылесосили свои поверхности, да, все помыли, почистили и хотите самоочистить весь шланг и пылесос, надеваете вот эту насадку, вставляете ее и включаете именно распылитель, который спереди, не который сзади. Который сзади он открывает, снимает насадку. Вот этот распылитель, вот нажимаете на эту кнопку, 30 секунд держите, и когда уже сам пылесос включен, когда вы уже завершили работу, включаете ее, держите на протяжении 30 секунд, и весь пылесос самоочищается. Это очень отличная насадка, потому что она удаляет грязь, которая осталась внутри шланга, оставшиеся моющие средства и так далее. Поэтому очень советую при каждой уборке использовать вот эту насадку. И также у нас в комплекте идет вот такая вот небольшая иголочка, с которой можно очистить вот эти щеточки. Как я говорила ранее, при покупке данного пылесоса мы дарим чистящее средство для моющих пылесосов. На самом деле, с этим пылесосом можно использовать любые чистящие средства, но самое главное, нужно добавлять моющие средства, мало пенящие. Обычно на таких чистящих средствах всегда пишутся. И нельзя использовать чистящие средства, которые сильно пенятся. И также пропорции — это 1 к 40. В принципе, можете одну там крышечку добавить, смотря какие у вас загрязнения. Данный пылесос идет и с паром, и с горячей водой, поэтому, в принципе, многие загрязнения он удалит и без чистящего средства, но если вы добавите чистящее средство, у вас уже будет полноценная химчистка. Поэтому это смотря в зависимости от ваших загрязнений. Если загрязнения очень старые, да, тяжело убираются, тогда советуем использовать чистящее средство. И сейчас я покажу, как использовать данный пылесос. Для начала открываем, поднимаем бак для чистой воды, открываем крышечку, заливаем туда воду, залили воду и теперь закрываем крышечку плотно. И закрываем. Теперь подключаем пылесос к сети. Здесь очень удобно. Сетевой шнур 3 метра, поэтому вам даже не нужны будут дополнительные удлинители. Здесь также константская розетка, поэтому не нужны будут никакие переходники. Подключаем пылесос к сети. Подключили пылесос. Вы также слышали характерный звук его подключения. И сейчас начнем мойку. Я покажу, как данный пылесос моет на, собственно, моем диване. Подключаем пылесос 2 нажатиями пуск. Нажимаем режим, чтобы поменять режимы. Режим холодной воды, режим горячей воды и режим пара. Кнопка стандартный режим и турбо. Вот, я хотела бы сейчас провести небольшой эксперимент, разлить сюда кетчуп и посмотреть, как справится наш пылесос. Напишем сюда букву А. Все растереть. И давайте попробуем отмыть вот эту кетчупную жижу. Включаем пылесос. Выбираем режим. Для того, чтобы распылить воду, нажимаем на вот эту кнопку. И эта кнопка распыляет воду.
как вы видите, от пятна не осталось и следа. Даже могу показать вам более. Вот, в принципе, вот ничего не осталось. Также хотела бы показать, как работает функция пара на кафеле, на кафельных швах. Как вы видите, функция пара буквально выталкивает грязь. И запомните, так как выглядел кафель до. Сейчас вот я решила поменять насадку. Вот вы, наверное, видите разницу, но на фото после я еще не протерла полы, но вы можете заметить разницу на кафельных швах.